Добрый день, дорогие друзья! Мы так посоветовались между собой и решили, что мы сегодня не будем смеяться над нашей таблицей. Давайте смеяться над Ладой Калиной. Руслан, а ты почему опасный? Мы тут, понимаешь, пашем, а ты ничего не делаешь. Как это? Я ничего не делаю? Ребят, да я еще всю команду на своих плечах. Вот, что это за знак? Ну, Пешеходный оплесняю. переход. Нет, это мальчик с пальчик играет на пианино. <связываем> извините, Марк, мы будем сегодня <связываем> шутить. -зи, -зи. -зи, -зи. Первый случай, лимузин на светофоре. Здравствуйте, сержант Чернета. Ну что, молодожены, нарушаем, нарушаем. Ой, извините, товарищ инспектор, но мы молодожены, у нас свадьба. Родителю претензий нет. Его эта часть машины успела проехать на зеленый свет. Друзья, напоминаем, что мы сегодня не шутим, а там. Лада Калина, как настоящая ягода, начинает гнить через полгода. На дороге. Здравствуйте, сержант, что мне это ваши документы? Нет. Ну хотя бы страховку. Тоже нет. Я вижу у вас и ремешочек не блестел. Да их вообще полное отсутствие. И противотуманок у вас тоже нет. Вечная любовь вся <толоса> Может, как-то договоримся? Конечно, конечно, договоримся. Шш! Седьмой. Тебе такой хороший человек на белом лексусе едет.

Это Буратино? Нет! Это Буратино Валет! Если бы был отдельный магазин автозапчастей для женщин. Здравствуйте, девушка. Мне нужна автозапчасть. Какая? Ой, девушка, они что, разные бывают? Ну, конечно. Вот эту автозапчасть хорошо берут. Вот это больше на синей машины. Вот эта запчасть вообще хорошая. Да, на все запчасти хорошие. Нет, девушка, ну вы меня не поняли. У меня вот эта автозапчасть есть, а мне нужны все остальные. А то папа меня убьет. Он устраивает и друг три года дарит, а мне тринадцать лет. Все очень просто, можете ничего не говорить. Лепс Друзья, вчера я купила автомобиль Лада Галина. Господи, прости меня за этот грех. В семье, сын получил права. Не смей! Поехали! Поехали! А пристегнуться? У тебя есть 100 гривен? Мам, у меня есть 100 гривен! Нет! А у меня есть! Я еду куда хочу и как хочу! А ты пристегнулся и поехали! Пап, может музыку послушать? Какую музыку, сынок? Машину надо слушать! И больше надо слушать! Редуктор! Поехали! А слушайте-ка, я сниму! Я сниму! Я сниму! Заткнулась! Заткнулась я! Сынок, ты можешь тихо, тихо, мама, я еще не завел. Нет, а ты только... да, внимание от работы редуктора. Все, едем. Сын, осторожно, пишу под. Надо притормозить. Какой притормозить? Ты газку прибавь. Научи людей бегать. А ты просто беги. Беги, беги. Папа не шутит. Убегает женщина. прав нет, а у тебя сердце. А у меня мозгов, мы едем в Гудвин. И снова я, и снова не с пустыми руками. Вот моя музыкальная фаталити. <звы> Катя, возьми телефон. <свист> это он, это он звонит. <свист> Дорогие друзья, с вами была команда КВН Пин, школа номер 13. Спасибо!